Сильно расскажет, какой результат она получила по чаю. Да, пожалуйста. Я говорю, что в течение многих лет, и даже не многих лет, можно сказать, десятков лет, я приехала в Свердловск тогда еще, в 80-м году, и вот до последних лет почти кашель меня мучил. Абсолютно я задыхалась каждый раз, была одышка, было вообще тяжело. С таким трудом мне приходилось откашливать, если это возникало такое состояние. Месяц прошел, я свободно дышу. Ну, вот это я на улице здорово. свободно дышу. Своему врачу я сказала: слушай, говорю, я не просто дышу, у меня с головой лучше стало, я соображаю лучше, у меня вообще проблем меньше с головой. Память лучше стала вроде чуть-чуть. Как-то вроде стало, ну не то, что память лучше, а лучше соображать стало. Она говорит: так ну что ты хочешь? Ты легкие очистил, Да. Кислород к твоему мозгу поступать стал больше, ты соображать стало лучше. А пьете всего лишь чай, и как тебе мозговой? Ровно месяц. Ровно месяц. Где-то, скажу, когда мы сюда пришли, где-то сейчас у нас декабрь, в середине октября. Ну вот видите, то есть все, Я продолжаем сегодня могу движение. это уже. Ну вот, спасибо вам большое за хорошие такие вот рассказы.